Для чего тебе 3D принтер? Говорила мне жена. И да, я уже говорил, что я его купил не для какой-то цели, чисто в цели саморазвития. Но я знал, что оно всегда в хозяйстве нужно. Тем более, если есть желание научиться, почему бы и нет. И вот этот случай настал. А что же случилось и почему этот случай настал? И вот смотрите, у меня есть дома вытяжка. Вот на работе у меня кнопки, они механические. Соответственно, дома у меня идет сенсорная панель. Вот от нее непосредственно сама плата, то есть идет стекло, а под стеклом прячется вот такой вот модуль, полностью, как вы видите, в пластиковом корпусе платка и у меня происходит постоянное срабатывание то есть ты находишься дома или не находишься дома и она сама по себе произвольно включается перезагрузить ее это проблематично иногда получается иногда не получается обычно питание выключаешь включаешь и какой-то период первая моя мысль что скажем так в плату или под сенсор попал я не знаю может там таракан какой-то или там мурашка ну что что-то попало под сенсор из-за чего оно срабатывает я неоднократно разбирал этот модуль вытяжку и Никаких посторонних, ничего постороннего я здесь не нашел. Никаких животных, никаких там скалин, ничего абсолютно не было. Но что я обнаружил? Корпус, в котором находится сама плата и сенсорные непосредственно датчики. Он был покрыт жиром. Вытяжка не новая, ей уже 10 лет. И кто э, хоть раз пытался почистить свою вытяжку, знает, что убрать жир это очень большая проблема. Есть специальные средства, но при этом я вам скажу, я их все перепробовал, ничего толкового я так и не нашел. Оно очень плохо смывает жир. И вот я обратил внимание на то, что э, сама вот эта вот крышка, она достаточно... Сильно было покрытое жировой, такой как прослоечкой небольшой. Помыть ее просто, скажем так, моющими средствами или специальными средствами, которые применяются для вытяжек и для всего остального, не принесли никакого результата. Все равно я его беру и вижу, как оно в жиру. Но ничего лучше у моей жены не было вариантов, и она решила горячей водой смыть этот жир. Но из плюсов. Жир действительно, как вы видите, абсолютно его здесь нету. Жир смыло хорошо. Но из минусов, так как это пластик, его покоребило. То есть, видите, что он кривой. Мало того, что он кривой, он полностью потерял геометрию. Если брать вот эту уцелевшую крышку, то видите, что там, она реально очень сильно сузилась. То есть, второй, использовать ее уже ну, просто невозможно. Это детали купить отдельно ну, вообще не представляется возможным. То есть, мало того, что сам бренд он, скажем так, не, мягко говоря, не популярный. плюс эти запчасти отдельно не продаются, а поставить саму, сам этот сенсор без вот этого корпуса просто невозможно. Поэтому что я придумал? Конечно же распечатать на 3D-принтере. Сделал я в программе э, копию э, данной детали, и сейчас на 3D-принтере распечатаю новый корпус для оплаты сенсора управления своей вытяжкой. Поэтому очень... Очень полезно, когда есть в хозяйстве 3D принтер. Как бы там ни было, все равно. Рано или поздно у, у, много у кого ломаются какие-то мелкие детали, мелкие запчасти, там, шестереночки, в том числе каких-то дорогих детских игрушек. Бывает, поломается одна маленькая там, шестереночка или какая-то пластиковая деталь, и уже ничего с этим не сделаешь. Но если у вас есть 3D принтер и вы умеете им работать, то достаточно быстро и дешево можно восстановить работоспособность абсолютно любого оборудования. Если, конечно, его размер, мне здесь повезло, как вы видите, видите, все достаточно впритык. Если бы она была длиннее, там сантиметров на 5, то, конечно, я это уже сделать не мог. Но мне повезло, поэтому сейчас идет распечатка новой такой вот детали.